конкурс «Дети читают стихи». Гуц Родион, 9 лет, город Архангельск. Стихи Константина Симонова «Слава». За 5 минут снегом того шинель запорошилась вся, он на земле лежит усталым, движением в руку занеся. Он мертв, его никто не знает, но мы еще на полпути, и слава мертвых окрыляет тех, кто вперед решил идти. У нас есть суровая свобода, на слезы обрекая мать, бессмертие своего народа, своей смертью.